Огурец и грецкий орех нарежь как можно мельче, а яйцо разрежь пополам, достань из него желток и пока убери в сторону. Белок натирай на терке, добавляй к нему творожный сыр, соль и хорошо перемешивай. Это будет наш соус. На дно стакана выкладывай сначала соус, а затем слоями остальные ингредиенты. В нашем случае это огурец, тунец, грецкий орех, ну и собственно сам творожный соус. Когда все слои будут готовы, посыпь сверху готовый салат яичным желтком и подавай к столу. Получается безумно вкусно. Просто попробуй.